feel my pain no more. I'm going numb. Hey. Ну что? Все, поехали. Смотри, выбирай. Настя, ты же давно хотела Это можно, вон сигнал. Ты же давно хотела на поезде покататься, да? Ну вот, поехали. О! Классно? Поехали! Катя на руки добралась. Катя боится? У мамы спокойнее. Ну да. Мама, шейте рукой. Пошли! Помаши туда. Настя! Нравится? Классно. Это кто там? Маша? Дядя водитель еще. Настя, тут еще и светится, смотри. Смотри. Классно. Ну так вот надо было сразу поехать, посмотреть, где можно кататься, а потом ехать, да? Да? Катя, тебе нравится? Да. Скажи да. А? Да, чё? Зайка, тебе нравится? Зайки не очень. Зайка под мышкой. Да, садись. Настя травму получила, да? Подбородок поцарапала. Где ж ты так, ребенок? О! Дыму да дыму да дыму! А еще и дымим. Ой, Катя нравится. Катя, прикольно. Опа. Ой, да, столько дыма. Обалдеть. Мы как настоящий, Настя, паровоз. Да? Настоящий паровоз. Это игрушки настоящие. Игрушный, но настоящий, да. Почти настоящий. Да. Маша и медведь. Ну все, Влад, сними. Пауза нажалась. Все, поехали. За руль посадитесь, фотографируйте. Да. Спрыгивай. Можешь? Опа. Хочешь за рулем посидеть, Настя? Катя, пока. А? Хочешь? Только не поедешь никуда? Настя, давай. Чтобы подписаться на мой канал, жмите на вот этот значок.